Как хорошо было сегодня на прогулке? Так, надо проверить, что у меня было. Телефон, там денежки. О, что это? Точилка, ура! И с вами канал София София. Всем приятного просмотра. Давайте, давай порисуем. Давай. А что будем рисовать? Так, кстати, если у меня сейчас в прогулке есть точилка. Мне кто-то подложил. Если что сломается, поточим. Конечно, давай. Я, наверное, по клеткам уж рисовать. Да. А я нарисую что-нибудь просто так. Ой, блин! Мне сразу карандаш сломался, блин, смотрите! Карандаш сломался. Так, надо зачем взять. Ну, точилка, точи, смотри. Что за точилка сраная? О, божечки. У меня тоже там сломался. Давай я поточу. Сейчас, подожди, а то здесь точилка нечаянно не открылась. Да, Давай подожди. я поточу. Попробую. Я только попробую. Что за... Быть такого, что с такой гребаная. Точ... С... Правда, что за точилка? Да ну её. Всем привет! С вами София, София и Даша. Угу. Сегодня мы будем делать обзор этой тупой точилки. Короче, смотрите, как это произошло. Мы такие случайно открыли точилку и решили посмотреть. Это точилка. Так, сейчас посмотрим. Как Показать, как она лежала. И она лежала именно вот так. И вот все ее остатки. И вот такая вот точилка получилась. Вот без ничего. Я попыталась поточить, как вы видели сейчас, но... Я тоже попыталась. Но, увы, никто ничего не заточил. Придется покупать новую точилку. Это точно. Кстати, это, это я, мы подыграли сейчас? Да. А, а на самом деле эта точилку Даша специально сломала. Ну, я ее как бы, я не ожидала и... то, что она ломалась, и вообще не ожидала то, что она сломалась. Вот. И я ее не специально ломала, я просто как-то залезла, и она сломалась. Не знаю, что так. Ну, придется тебе покупать новую точилку. Ну, ничего. Все равно же, как бы, можно купить и новую точилку. Да. Вот здесь вот, не как у всех, здесь просто такая дырка. Сюда можно класть, как... как... класть какие-нибудь крошки. Например, соль для лизунов. Смотрите, к примеру, вот мы даже берем, точим карандаш. вообще ничего не точит Смотрите, вот просто, смотрите, даже откроем. Да, к примеру. Да, смотрите, вот. Мы засунули и смотрите как. Вот вот он поточился Да. Это просто сломанная дочилка. Мы просто хотели подыграть вам. На самом деле это видео было запланировано. Не то что там как Дашаро, там типа там к примеру вот это Азарова снимает там типа все. Нет, на самом деле мне кажется она тоже это все планирует. Все у нее запланировано.